Сижу у костра. Как вам дрова? Здесь крупнокалиберные лежат. Каркают вороны. Горит костер. Идиллия. Моя любимая музыка. Треск костра. Так мне это нравится. Дело к вечеру склоняется. Над кемпингом такая дымка от костров. Легкая. Я тоже решил разжечь огонь, чтобы нагорели к вечеру угли. И можно было в фольге попечь кукурузу и картошку. А там голубое небо. Под вековыми елками. Дрова сухие, огонь жаркий, без дыма.